Доброго! Знаходимося ми в Миколиному закуточку. Ніколи тут не були. Тут Микола тримає еліту. Покажемо вам закуточок, який зветься Горищем. Ось вот пара. Чиї тут голуби, давай так, Микола. Бо вони Это... нещодавно сюди приїхали. Це голуби з Каракова. Новоекономічна. Новоекономічна. это тут сына Витарки Федотова, Артема. Это все его голуби? Да, да? это все голуби Артема, все до одного. Вот. Первые голубятка по ним появились. Греба горленькие. Вот. Есть краснорябенькие. Голубятка, вот краснорябой, голубеночек, Но один. Это по по Это по краснорябой. Вон в углу сидит. А, бачу, бачу. Краснорябая голубка и рябый голуб. Ага. Теперь. Тут... Бильшесть рабогорлов насколько я бачу. Да, тут рыжих. Три штуки краснорябеньки. Или червона. Вот. Вот краснорябенький, еще один голубеночек. Вот. Хорошо кормят. Все есть. Все. Все вроде идет своим бытом тут більше да, таких рябогорлых да да, я да все пара только черных пара черных старых выводных его вот тут вот пара рябогорлых тоже маленькие голудатка А ты можешь сюда не нести, я их а -а -а. не я там нормально. Видно, да? Да, спокойно. О -о -о -о. Что ты просто там показывай, я не Это получается какой-то такой рыбкохвостенький. Ну ничего, трубочки. А этот... Ну, тут же голубище не выходят, они... Нет, десь, нет, нет, То есть может, не вистачає їм да все Ведь тут та... высточаю. Да вот. не, ну что, солнечный проминсий намагаю. Все тут есть и, блядь. И этот есть, и жрать. Ну-ка, блядь. Идите, идите на место. Да? Рыжий получается. 2-2. 2, 2. Еще и батьки, э, тоже, Нет, mm -hmm. батьки не косматы. Тоже косматый. Бачки косматы тоже? Нет, бачки не косматые. все яйца сидят вот это вот не пойму что-то блядь. да не свежие только понесла да а там везде яйца там яйца там яйца тут были блядь, яйца что-то хуйня какая-то получилась Не, не це самое. Угу. Угу. Разбились, что-то яйцо. Ну вот так. Тут От всі це... по парах, да? Да, всі поровані, все тут у 18. Це ж у нього у них 18... в маточниках були, да, чи як? Да, да, да. Это все, это все голуби те, що були у, у Артема дома. Федотова, да. Да. Это Артема Голди. Вот. И две пары у меня на низу. У них тоже голубя да, сейчас там... Жуки такие, белодзеры. Пара, пара жуков. Вот это такая тут пока птичка. Ну ти, а, ще ж вони та, маленькі і туди, да, бо ж це одно да, малих же да, туди да. сказати, як зазвичай, да? да ну ще сколько, недільки две, мабуть, так? Там може трохи менше навіть, а може, так. Да. Тут їм десь два тижні, от сим. Ну, я, я ж говорю, две недільки на ну, да. А потім уже ж каких-то ж... Ну еще тоже, еще две недельки посидят, я думаю, можно скидать уже. Ну, ты тут, тут добрые маленький да. Тут Жрать мы, все замыкали, есть. Все Бурьян, блядь, камушки, хуямушки, ракушки, пиздякушки, блядь. И, блядь, и кропова, блядь, и шпорыш, блядь, и заливаю кипятком. Значит, mm -hmm. подивлюсь, какие травы там, блядь. У... От дыхательных, от хуятельных. Кропиву набрал, которая хорошо на дыхательные, угу. вот, на носовые, бля, там шпорыш хорошо действует, на э, антибиотики, ну, бактериальные. Угу. И я вот эту кучу, нахуй, кипятком залью, блядь, уже как вот, блядь, белецкие там вары, нахуй, ну. Викторович? ага. Да, он молодец, дедушка там, я с ним знакомый. у меня супруга там, мы когда-то были в этом, в Горняке на выставке, и мы подходили, он с женой, молта дядьку такой интересный, да, позавчера бачил встречу старых голубятников, царя, mm -hmm. uh -huh. зеленый, у зеленого во дворе да, да, хотел сказать, в знакомом подверье, да, да, вспомнил Толика, они вспомнили, вспомнили молодость, как шухарили, блядь, как надо, блядь, забрать, как прибрать, куда, какие голубей. Тоже, блядь. Приховаты. Да, ловили, ховали, блядь, как бы там ни было. Mm -hmm. И... Да, только тогда от Гашика Сивого поймал. А у него силы был еще, блядь, гашика тоже, клюв подрезал, блядь, ох, и голову плетел. Да, стаднюковские, вот раньше, как они, как еще они не, не это самое, переехали. Стаднюк держал. И вот он держал, у него были вот такие вот. Краснолысые, жаркие, краснорябые, с кокардой, красные кокардошные, блядь. Вот у Стаднюка тогда голуби были. Ну, короче, блядь, мне кажется, у Стаднюка тогда голуби были сильнейшие, блядь. Толик царя там, в общем, у них голубятник стоял между сараями. Голуби летали. под дню, блядь, летали. под дню. Вот, красивые голуби были и летели хорошо. Правильно, они вчера там у всех вспомнили старых, блядь. И тех, что порезали, и тех, что, блядь, жулики были, блядь. Чехи, мехи, у всех поспоминали, блядь. Гашек, Парерва, блядь. Да, это старые. Да, с 5-6 радиоузла там деды держали. Такая птица была в них, блядь, очень сильная, блядь. 5-6 район, да, насколько я помню? Ну да, 5-6, шахта 5-6, это на выезде уже с Димитрова. Как на городах уехать. Mm -hmm. Где, блядь, покойный Зорин держал на выезде mm -hmm. 5-6. Там голуби на 5-6 были очень. Да, там такие были, блядь. Зараз теж тримають ще, да, поки там, слава Богу, да, не всі да. виїхали, як там дому того, що ви Там Вспоминали старих, дуже старих, тих, що покойні, в коло кров є. Сразу спомніли рому баригву, блядь, росіянина. Mm -hmm. Сразу, говорят, там, говорите и Барабашовская линия есть, и Гашиковская, и Перервы, блядь. Ну, тоже же то той да. Все сбирал, той. Ну, и еще кого? Устроили тебя типа, строители, Я забыл, как его. Он до Толика проезжал, Толик с ним дружил. Он сам с Донецка. Ну, крутый дядька, нахуй. Голубятники, блядь, там белые отдельно, рябогорлые отдельно, краснобокие отдельно, чернобокие отдельно. Ну там линии Толика, с горняка, блядь. Блять, все забываю, как его. Витя батька? Не-не-не, не грек, блядь, а, ну там. Короче, ну да ладно. Да, вот у него линии такие, блядь, Саши, блядь, Нылозаводского, блядь, тоже ж с Горняка, блядь, или Селидова, блядь, как они. Ну тот край вообще богатый, на там голубевников купа, да, вот там и раньше было... А, Взагали... Близнова, Близнова, Саши. А, то, что писали тоді мне, да? да? Про него писали? Да, Близновский. В комментариях мне писали. Чи у Миколы Близновский, есть. да? Есть. Есть. Осталась у меня... А, одна голубка осталась. Одна была один-один в прошлом году, блядь, по южному ветру, короче, блядь, загнал. Рябая сидит на яйцах так хорошо, блядь, и с голубом. И, mm. и не встают. А тут голубеночек бросили, блядь пошла и не идет. Вот голубенько откладные. Пристроилась, блядь. Так воно тут сидят на нем очень нет? Да. Просто мы из загнали. Да. Да, да. Та, зараз пьем. Не будем. Да, пошли, может, туда. Вниз уже, да? О. Ну. Вот это-то, это ж тех. <laughs> угу, угу. Один. Ну сидя ж на ньому, то да, просто ми зігнали і да, да, бояться дойти. Да, а ця молодець підійшла, там собі на яйця сіла сзади тебе. Да, вони хорошо плотно сидять на яйцях. В общем-то. То добре сидіти на яйцях, ті зазвичай дуже добре годують. Пара, дві, три, вот, три пари тут голубенок. Раз, два, три, чотири. і один голубенок. четыре пары uh -huh. голубят и один получается uh -huh. пара краснорябеньких хотя все получается либо вот, вот а это краснорябенький по вот этому краснорябому поздоровался uh -huh. вот uh -huh. а uh -huh. это uh -huh. вот рябой голубь с белым кольцом он порован с краснорябой. Вот это а, с... у них, дивились, у ихний да. а. вот их вот них не голубеночек, да. Черные, блядь, были понеслись, болт не два яйца выкинул яйца, ну сейчас опять сели. Вот там первые яйца были, блядь. Короче, болт не понесла, нахуй. И вот там в углу, блядь, были, пока они еще... Она только понеслась, они тут бардак... Тихо проехала. Да, был, да, бардак, mm -hmm. хуяк, блядь. И, короче, залезли в гнездо, тоже выкинули яйца. А как только привез, блядь, тут яйца они понеслись. Ну дело в том, что шо... в голубятнике не было таких, чтобы как раз одно яйцо Пит -класс было, я да? подложил, да. Mm -hmm. Позвонил людям и ни у кого не Я говорю, ну как хотите. Я говорю, просто я говорю, голуби, кто желает, яйца, это же не высидит. высидит Я ну, короче, так, яйца, блядь. Потом дядя Витя приехал, они их побили тут, блядь, и порасклевывали, нахуй. Так они, блядь. А это уже вот они. Посадились. Полноценно позаймали места, да, уже, гнезда какие-то. Уже они так, вроде, пришли. вроде уже успокоились. Угу. Смотрю, Да, устатковалось уже. Да. Ну, вроде так, пу -пу все да, нормально. Ну, все. Угу. Да, Скоро. Артем, да, выпускай, дяхан, блядь, хай -хва, Нихуя, он рябый, я, блядь, и досить тихает, сука. Уже и голубята вот такие его, блядь, а он, сука, раз-раз на крышу, блядь, аж до соседей, блядь, летит нахуй. Не голубку за собой тянет падла. Вот это тут сейчас такое хозяйство, ребята. Ну, пока сидят, пока не трогаю их. Ну, все равно же будешь выпускать скоро, я думаю. Выпускать я... скоро буду, да. Еще, вот если первые голубятка выйдут, две недельки, хай еще посидят, а потом я их открою уже, потому что, блядь, тут же на горе старые жили, что угу. в Сейчас я открою, сейчас это сто процентов пара сивых перейдет сюда, и опять будет бардак. А чтоб не было бардака, я стараюсь, чтобы голуби успокоились, ну, чтобы своим чередом и шло. Вот краснорябая с этим порована. Ну, я же не знаю, я не перебирал ничего, как они своим чередом пришли, так они своим чередом и сидят. Ничего я не перепоровывал. Только вот одно я, у меня как-то... Непонятки, я все посмотрю, ну, блядь, что-то у меня он голубь ходит, как беспарный. Голубка, блядь, вот она опять. Сидит на яйцах. Сидела вот тут, на вот этом гнезде, сама. Гол без голуба, блядь. Сама высидела яйцо. Голубенок, сейчас у Юры Гуляева кормит нахуй. И опять она, блядь... А, нет, то не она, вон та. Вот та высидела с белым колечком. Угу. Вот та высидела. Или, блядь. Ну да, вот она, наверное, высидела. Вот она такая. Какая-то. Да, бачу, да, кривая. Да, да кривенька да, да. тришечки. Да. да, она. Вот это она. Сама сидела, блядь, выкормила голубенка, блядь, хуй ее знает, блядь. И вот сейчас я не знаю, с кем она. Если это она, две одинаковых, вот это вот сидит. Не, да? но она сама не может запледные яйца нести, значит, Ну, кто-то ж гуляет. Есть. Да. Ну, а да, он... если я голубь без пары голубка, они все одно знают один одного. Дима, так сидела вот тут на яйцах, никого не подпускает. Ну, может, она да. такая что чисто сама сидит на яйцах, что голуба не пускает сидеть. Да, а и... голубенка кормить? Я, блядь, по два часа сидел тут, нахуй, нихуя. Вот тут сидит сама маленькая, кто не подходит, она всех бьет. И вот тот лес, он, да, он рябогорлый, вот тот белый, головатый, да, блядь. И вот это он до нее лезет, и, и вот по сегодняшний день я, я не могу mm -hmm. определиться, ну вот, ну краснорябый этот, я знаю, что это порван с той рябой. Mm -hmm. Ну там у меня еще он за этим за дымарем там сидит голубка краснорябая а, нема ну и в общем то я вот тут вот, рябый большой с бородой блять угу. не пойму с кем он порован не просто вот я знаю что краснорябый этот порован с рябой большой. Вот этот, что ярит, вот этот, наверное, с краснорябой порован. Да ты уже спитаю Артема, он тебе подкажет. Да мы уже с ним разговаривали, он говорит, я ж так говорит, а, по польцам але... кольцам только говорю. Ну да, так треба твой номер кольца подивитися, сказать. Ну да, он а лазить сказал... жехать лишний раз. Mm. Я... Не хочу. Да, mm. и... хай они. Ну я же говорю, вот он гудит, гудит, блядь. Ах, чей, блядь. Ну, короче, не могу понять, блядь. Ну, добро. Ишли туда. Вот это, такое, Седай, да, вот это такое... Вот это такая... Такое Господа, хозяйство. Да. Ну, я думаю, все нормально, все живые, все здоровы, голуби. Вот. Всем привет. Саша, Абрам, один, второй, Енка, <смех> Димка, <смех> блядь, фамилии. Кабанчуки. Да, кабанчуки, <laughs> да, ебать, блядь. А тогда смотрел видео, думает, а да ебать нахуй. Димка Федотов, Димка Кабанец, <laughs> ебать нахуй. <laughs> да, да. Вот, вот, смотрел я вчера, они там видео выкидали, блядь, у Вовчука нахуй гоняет. Да. Генка там ебашит, блядь, смотрю, говорю, загнал там больше 20 штук, нахуй, тоже, блядь, собирает. А я за две недели тоже уже немножко, блядь, начинают летать, подлетывать, не летать, а подлетывать. Ну, перекрываются, есть до дома летят, а есть вчера, блядь, подблудились немножко, блядь. Залетались уже. Чужаки, народ Народ чужаки, блядь. Ну, те, что поперекрывались, все до одного, блядь, дома были. А те, что немножко ниже, ниже и дальше посунулись, все потом и шли по краю Петропавловки или через Димончика летели. Ну, и очутились аж на край Петропавловки уже ночью, блядь. Человек там схватил севарядочку, голову, блядь с крыши на крышу, блядь, не заходила. Ну, короче, насильно поймали. Ну, слава богу, что поймали. Поймали вчера вечером. Он говорит, если зайдет, ну, утром уже сегодня поехал, забрал. Угу. А Димончик привез сам. Спасибо. Первый раз голубята поднялись. Вчера летали такие, что вообще не летали. О. У Евдимы сидела рыженькая барнячка вчера. Первый раз ее полетик. Первый высоко поднялась. Ну, блядь, Юра гуляю проедет. Коля, ну что ты говоришь, они еще пескунцы, блядь, а ты... Ну, хай крылышки разрабатываешь. Да, ну а что, Дима? Витарька э, поле, гон закрывает, а у бедром. Сказал, говорит, не будет уже. Угу. Все. Ну, мне в основном в голодах это спасибо Димке, Енке, блядь, Юре Вовчуку, Сереге Барабашу. Ну, в основном Виталька. Виталька, Толик Зеленый Царя. Михайлович Горбачев. Ну, да, и покойный Анатолий да. Дмитриевич. Да. да, это старые знакомые все, все такие, что... Шо... Ну, у Витальки, Витальки, за да, Витальку вообще разговора нема, ребята. Все голуби, которые летали, неубиваемые, они все были в Петропаловке. Ну, то, что хвороба была застала. Ну, вылечил вроде, подлечил. В этом году, тьфу -тьфу, все старые те, что летали на полигоне, все до одного целые, пока никуда. Нет, одну мурую, та, что неубиваемая у Витальки летала, Юре Гуляеву отдал и сказал, что осень я ее заберу домой. Вот, ту голубку. А так, мурая, краснорябая, сивая борнячка, блядь, белые, краснорябые, рябогорбы, они все тут, все на яцах. Ждем голубят и жду лета. Ну, я понимаю, люди сейчас гоняют. Гоняют в кого? Вот, например, Дима. У Димы есть маточник и у Димы есть казарма. Где голубята кормят раз в день, постоянно гонят, постоянно или... Ну, чтобы у голубенка, ну, вот тот, то я вот первый раз подкинул, не полетел, второй раз подкидываю, я отрывал голову. Ну, молодой человек, или вы пиздите, вот, или я не знаю, как, как с вами можно, голубенок, у меня тоже есть такие, которые с крыши само поднимается, и то, я его начал кидать, оно, блядь, то он, ну, я беру с гнезда, без кунца, подкидаю, но раз-раз тут за забор, Пошли блядь, туда, там как там, еле бывает, а то первый раз я, там, говорит, Це обговоримо. Под, подкинул уже ну, ноги за, ну, за, за теку теку, я так да. не